Если вы смотрите это видео, значит вы у меня на канале. Привет всем! О чем же у меня канал? У меня есть такие две машины. Это Photon Forlon и Nissan Prairie. Я расскажу о их ремонте, так как в интернете об ремонте их вообще ничего нет. Также будем их переделывать своими руками, какие-то лайфхаки, модернизация. У меня также есть друг хороший механик, лайфхаки будут и от него по ремонту различных автомобилей. Также поговорим о теме, обширная тема горения воды. Это газ Брауна, гремучий газ, горение воды паром. Также поговорим о горении воды в автомобиле и в печке. И затронем тему пиролиза. Также я выпускаю тротуарную плитку. Поговорим о производстве ее, об инструментах производства, о материалах. Это какой песок использовать, цемент и так далее. Идет у меня также стройка. Вот мой старый цех. Строю сейчас новый цех. Я его строю из арболита. Это опилка-бетон. Что это такое, с чем его едят, тоже мы эту тему затронем. Также будет ремонт электрооборудования, ремонт дома, там, кладка плитки, установка сантехники, кулинария, сварочные работы. Вот как видите, я себе сварил такой гараж. С чего он состоит? Откидные ворота. На этом цеху будут распашные ворота. У него, между прочим, потолок из поликарбоната частично и стены. Для чего это сделал и как? Многое чего интересного будет у меня на канале. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем добра, всем пока.